Всем привет, ребята, с вами я, Никита, и вы на моем канале. Сегодня я вновь иду на заброшку один. Погнали! Куда пошел? Все, ребят. Палка отбиться, если что. Пока что идем. Ух, попробуй проделать. Не пройти, не проехать. Фу, невкусный снег. Мы вновь идем на заброшку. Ну, в чужой дом, может быть. Ладно. Я, ребят, полностью готов. Фонарь взял, дубинку взял. Отбиться, если что. Мастер в этом деле отбиваться палками там. Вот. Вот она, вот она. Вот она. На нее мы сейчас и пойдем. О, там труба. Вот она. Уже не так страшно, потому что, ребят, мы в прошлый раз ходили, но я один иду. Скажу, это в 10 раз страшнее. Вооружаюсь. И нафига я стол обрушил. Мне же сложнее будет. Все, я и ломал. Я же ломал. Отошли. У меня палка, я отбиться могу. Я профи в этом деле. Там кто-то вышел. Я ничего не вижу, ребят. А вы? Я вижу только кровать, а дальше я ничего не... А дальше я ничего не вижу. Может, стекла добить? Угу. Угу. Кто там? Нахер, нахер. Ой. Что это там? Вы слышали стук? Хорываете. Ребят. Будет интересно, ребят. Так, подождите. Надо же стол. Блин. Поднять. И в ту сторону его. Ага, и в ту сторону не дается. Слышите? Это там. Что можно не бояться. Вера. Ой. Вера. А, что мне на другом
другую сторону. Главное там бомжа сейчас не встретить. Не, никого нет. Ай. Никого нет. Это плохо. Ай. Какие тут сугробы проваливаются. Опять. Опять. Ай! Ребят, я туда не пойду.